красивый свет. Маме лучше миник. Ты утешишь, если грустно. Ты накормишь очень вкусно. Да за лапинку подушь, приласкать, поцелуй. Хорошо с такой мамой. Будь всегда счастливый сам. А тебе посмотрим. Шкатулка твоя. О, сколько много всего. Мой хороший. Мама, мой любимый. Смотри, какой у тебя любимый цветы. А почитай, что это по-французски. По-французски? А это вулкан, а вот и лава. Вот это солнышко, а это облако. Да я поняла, конечно. Это от клавы, видите? Где? Дива. О. А ты в шлеме в библиотеку пойдешь? Да. Это мой мотоцикл. А я не пап. Мама, я красивый. Ура! Ой, какая прелесть. И ватрушки мои любимые. Хорошо рассказали. Прожим тобою, мама. Любим, ценим. Оставайся, милая, всегда такой. Вот. Тебе благодаря мы все умеем, благодаря тебе мы лишь живем. Ой, ты моя сладкая. А можно мне тоже, мама? Конечно, будем. Ой, довели до слез мать сюда. Мама, ой, мамочка моя родная, с днем рождения поздравляю. Пожелай не болеть, быть всегда всегда красивой, нежной, ласковой, счастливой. Для меня ты идеал, светлый сон, ты похвал. Я горжусь собой и знаю, лучше мамы не бывает. Я твой сын, и значит, буду рядом в нужную минуту. Защищу и помогу от обид, уберу. А теперь я. Опять? Стоят. Ждут. Ты чтоб не грустила ты, не нервничала зря. Душа, что пила, не болела сердце, здоровья крепкого тебе, прекрасный цвет. Из всех цветов, что только есть на свете, нам хочется вручить тебе букет. Ой, Господи, моя. Ты лучший из миллионов женщин, любимая, родная, нам пример. Будь окрыленный, молодою вечно, живи, люби, купаясь без потерь. С днем рождения, мама! С днем рождения, мой маленький! С днем рождения! Что на мой свете, мама? Задувай. Сами делали то. Сами делали. Едет на лифте. Едет на лифте. Нет, еще. Как он, папа, чтобы в свете не упал телефон? А то... Так, я тоже цветочки возьму. О! С днем рождения! Мои радости большие! Боже мой, спасибо! Загадывай желание и задавай свечи! Может, мы сначала расскажем? Нет, сейчас загадаю, чтобы вы вслух, чтобы вы долго жили и счастливо, здравия и благополучия под мирным небом. Главное желание, чтобы воцарился мир на земле. Правильно, дети? Ну, тогда... Вот тебе. Ура! Вот, мамочка, спасибо, это тебе. А теперь? Цветочки. А теперь можно мне вам рассказать стихотворение? Конечно. Хочу я, чтобы жила ты без печали. На свете очень много долгих лет. Чтоб дни твои светлее и ярче стали. Чтобы не встречалось больше бед. Мамуля, я с любовью поздравляю. С днем рождения. А, сегодня с днем рождения тебя. Твой сын. И счастье я тебе желаю. За все, что есть, благодарю тебя. Ой,
Маленький сын мой. Алёсик, мой сыночек. Вот еще что? Малышенька. Я тебе подарочек приготовила. Ой, спасибо, мой молодцы. Ну, все, это в историю. И еще, стойте, стойте, мамочка. Не, минутку надо. Чего-то? Ура! Ура! Шарика! Ой, прелесть моя. Нет, а вот эту обложечку. Одна обложечка замечала. Ну, у меня здесь открылся один, но нет, ничего. А ты не говори, я бы не знала. Смотри, мам, ты берешь за шарики, а потом читаешь бабочки добрые. А у меня еще есть папочка-сюрприз.